свистит башка. Чекаем. Я по авеню неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Человек проблема, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарягаю бабку, соседку в OnlyFans. Пусть вместо отдыха парни себя зафармят бабки. Бяпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем это я сам не знаю. У меня свистит башка. Стой, да, слушай куплет. Я нашел и он дает ответ. Думай, кто-то с них не глубок. Бежит пошли и рисует портрет. Это не растить, просто бизнес-класс. Думай, выручи камера. Посоветуй друзьям, регистрируйся сам. Прокачай свой цифровой. Припев прикольный. День и ночь я молюсь, чтобы кто-то вылечил голову мою. Стать другим не могу, такой башки не пожелаю врагу. Ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя, и он сел на 5 суток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Уже знал, что всю мою семью вчера сбила машина. И вот так всегда я хожу туда-сюда, ни мозгов, ни совести. Это ему нейросеть опять помогала? Стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук. У меня свистит башка. Не, припев мне нравится. Иду куда глаза видят, меня чуть потерять. У меня свистит башка. Скажем так, не худший трек. Ну, коротко и правда, да, действительно. Припев хороший, куплеты типа, не знаю. После слэя как бальзам на душу. О, да. Одна из лучших твоих песен. Это трек года 2026. Эта песня буквально меня описывает. Блин, чё Стин, придурки какие-то на подписчиках. Бяпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем это я сам не знаю. У меня свистит башка.